выполнила объемную скульптуру собаки из простых и доступных материалов. Сначала я сделала каркас из проволоки, чтобы задать форму. Затем обмотала каркас бумагой и начала наслаивать дополнительные бумажные слои, чтобы придать объем. Каждый слой закреплялся клеем ПВА. Постепенно получилась четкая фигура собаки, но на этом работа не закончилась. Чтобы сделать изделие более интересным и реалистичным, я использовала старую мешковину. Эту ткань предварительно выстирала и подготовила. Мешковины покрыли всю фигуру. Ниточки по краям мешковины создали эффект шерсти, будто у собаки немного взъерошенный живой вид. Получилась настоящая авторская скульптура, сделанная полностью из вторичных материалов.